Сьогодні був перший матч в першій лізі. Ну наскільки ви задоволені сьогоднішньою грою? незважаючи на поразку, у вас були дійсно моменти. Ви дійсно протистояли чудовій команді, але грали гідно. І чи вам сподобалась гра, і що не вдалося от найбільше? Ну, звісно, перша гра була тяжка. Це найголовніше, але старалися віддали всі сили. В тактичному плані проіграли супернику і в технічному а так повністю. второй тайм, я считаю, мы переиграли. В первом тайме провалили первый тайм. Не получилось завершение, но так. А изучали соперника, то есть на чем акцентировал внимание ваш тренер перед игрой, что просил больше делать и, может, какие-то тактические новшества вот, по сравнению с премьер-лигой вносил перед этой игрой? Ну, что тут больше игра на силовой футбол. Разбирали соперника, очень хорошо играют флангами, поэтому постарались этому уделить внимание больше фланговым их игрокам. Получилось закрыть? Бануарский. Ну, в какой-то мере, да, в какой-то нет. Вы убедились в том, что ну, не совсем силовой футбол. Все-таки Десна сегодня держала мяч, и была техника, и был контроль, не было биби. Ну, биби не было, но ну, и мы держали мяч. Но все равно тут больше носит как бы силовой футбол, чем в премьер ли. Для вас, для ваших партнеров, было удивлением назначение нового тренера? И то, что Виталий Куртянов ну, просто решил заняться клубом? Но для вас было удивлением, то, что. Честно, да. Думали, все-таки он у нас готовил к сезону. Мы думали, что он продолжит, но по каким-то причинам он стал президентом только. А что можно сказать про нового тренера? Можете назвать его имя? Просто это будет синхрон? Ну, что вот, кто этот тренер? Ярослав Васильевич Камзюк тогда он с нами работал, он был помощником Виталия Владимировича, хорошо его знаем, поэтому мы довольны, что он с нами остался. Каким вы видите, вот, ну, учитывая, или вы не, не сумели выучить соперникам своей первой лиги, то есть хотелось бы сказать, какие у вас есть возможности, какие турнирная стратегия какая-то и какого вы видите, ну, на каком месте может по итогам? Ну, задач у нас особо нет, но я не знаю, сейчас будем еще больше готовиться. Все-таки почувствовали уже этот первую лигу, этот футбол. Надеюсь, в домашнем матче уже сможем выиграть. А, ну, понравилась вам сегодняшняя игра? Что бы вы добавили, вот, или ну, сыгранности, может, или у вас команда сыгранная, все-таки большие перетурбации были? Или... Ну, первый тайм мы играли по новой схеме, которую мы особо не наигрывали. Пять защитников старались играть. При атаке в три все-таки новая схема. Во втором тайме мы уже перестроились, играли в четыре защитника, более привычная для нас. Поэтому будем работать еще, прибавлять.